Друзья, всем здравствуйте! Это карта дня на 18 января 2021 года. Давайте посмотрим, какой будет день. Общая карта для всех. Король бубновый, овны, тельцы, близнецы, раки, львы, девы, весы, скорпионы, стрельцы, козероги, водолеи, рыбы. Итак, у нас, посмотрите, какая замечательная карта на день, король бубновый. Вот сегодня день каких-то больших возможностей, когда что-то получается, то, что раньше было невозможно. Кстати, это карта, когда мы можем улучшать свое состояние абсолютно везде, в здоровье, в работе, в финансах. Мы можем знакомиться с новыми людьми, мы можем продавать, покупать, заключать сделки. Но вот знаете, очень счастливый день, который вот именно связан с какой-то нашей ролью в социуме, да, когда мы не сами по себе, то есть это не карта какой-то удачи в личных отношениях, в доме и так далее, да, а вот именно в нашей деятельности в социуме. А также это карта, когда мы можем почувствовать себя независимыми, или мы можем захотеть независимости, да, и можем бунтовать, бастовать и требовать свободы. Сегодня замечательный день для того, чтобы что-то приобретать, какие-то покупки крупные делать. Хорошее время для того, чтобы поехать куда-то. Допустим, у вас отпуск, и вы можете поехать за границу. Или вы можете покупать путевки какие-то сегодня, а кто-то может учить языки. Сегодня очень хороший день для того, чтобы учиться коммуникации. Если вот какие-то курсы вам сегодня попадутся, какие-то тренинги, вот очень будет хорошая возможность чему-то научиться. Преподаватель хороший будет, тренер, какая-то группа хорошая подберется. В общем, все будет получаться. Хорошая карта для того, чтобы, может быть, идти на риск в чем-то, да, вот, допустим, какое-то новое предложение о работе, да, или еще что-то такое вот важное для нас. Вот сегодня хорошо рисковать, но, конечно, нужно все равно продумать, просчитать, посоветоваться, это будет важно. В общем, любые темы, связанные с деньгами, с каким-то продвижением, обучением, да, продажами, это все будет очень хорошо продвигаться. День очень счастливый в этом плане. Для овнов выпадает восьмерка трефовая. У вас, уважаемые овны, будет день очень насыщенный. По восьмерке трефовой обычно сложности происходят с какими-то важными людьми, да, может быть, у вас будут какие-то планы большие, да, список дел, но может случиться так, что какой-то человек, от которого зависит вот, чтобы вы решили вопрос, да, он либо не оказывается на месте, либо он отказывает вам там в подписи или еще что-то такое может происходить, да, создаются такие задержки. Но, несмотря на это, вот можно достичь, в принципе, сегодня цели, можно закончить начатое, но лучше здесь пользоваться все-таки поддержкой. Если вот не получается что-то у вас лично, лучше попросить кого-то помочь. А также это карта, когда необходимо терпеливо ждать, не бросать начатое, да, несмотря на то, что может какое-то время не получаться. Или, допустим, вы сделали кому-то предложение, и человек вам отказал. Не думайте, что это как бы окончание, да, вы можете через какое-то время снова к нему подойти с этой же самой просьбой, и он согласится. Просто вот сегодня такой день, такие энергии, что сложно как-то сразу дать положительный ответ, сложно на что-то согласиться, хочется спорить, хочется отрицать, отказывать и так далее. Вот именно почему-то вы сегодня как бы заставляете других людей вам отказывать, заставляете вас как бы ждать, препятствия вам какие-то создавать и так далее. То есть как-то энергии так действуют. А также карта может говорить о том, что сегодня нужно быть осторожней в плане денег. Может быть, кстати, какой-то человек
вот позариться на ваши деньги, да, на ваш кошелек. Смотрите за своими вещами, очень даже хорошо. Также карта говорит о том, что, может быть, сегодня нужно быть очень осмотрительными, смотреть по сторонам, особенно когда вы едете за рулем, потому что может быть какая-то непредвиденная ситуация. Также карта может говорить о том, что сегодня вы сами можете как-то негативно отнестись к каким-то людям, да, может быть, будет хотеться поссориться, будет хотеться, может быть, холодность проявить, к себе не подпускать других людей, а тоже чинить препятствия, да, и задержки какие-то им устраивать, ответы не давать вовремя, отказывать и так далее. То есть и к вам может быть такое отношение, и у вас. Поэтому вот будьте осторожны. Единственное, самое лучшее как бы решение по этой карте, это когда у вас есть какая-то большая цель, такая достойная, да, и вы вот все делаете для того, чтобы ее реализовать. Она полезна, эта цель, для других людей, и есть люди, которые способны вам в этом помочь, вот тогда для вас день пройдет очень хорошо. Если же никаких крупных целей нет, если какие-то мелочи, допустим, да, то вот могут быть сложности. Но так как у нас рядом король бубновый лежит, вот обращайтесь к людям, вам всегда помогут. Единственное, из-за чего могут быть сложности и задержки, если вот вы не спрашиваете, если вы только на себя рассчитываете. Следующая карта для тельцов, семерка трефовая. У вас, уважаемые тельцы, простите, будет день очень как бы насыщенный, вот очень похож на день, как у овнов, но только, может быть, вы как-то в своей работе очень сильно как бы закопаетесь, да, у вас очень много дел, очень много трудностей может возникать вот во время производственного процесса, может быть сложности общения в коллективе, в команде, может быть усталость просто от большого количества работы, или, допустим, вас так заваливают работой, что просто не знаете, как справиться, и охватывает такое раздражение, да, когда все это сделать, на кого это рассчитано и так далее. Вот такие мысли возникают. Кроме того, может быть, сегодня с начальством как-то непонимание, да, может быть, вы пытаетесь что-то объяснить, вас не слышат, могут быть какие-то неожиданные сложности, допустим, с техникой, да, допустим, факсы, там еще что-то такое, может быть, с компьютерами, может быть, что-то не ладится, может быть, даже ремонтировать что-то придется, менять программы, постоянно перезагружать или еще что-то такое. Кроме того, эта карта, когда кто-то рядом допускает критику, какое-то разрушительное поведение, постоянно раздражает, да. В общем, единственное по этой карте хорошо, это вот с радостью делать свое дело, да, и стараться не реагировать вообще ни на кого. Особенно если вы работаете в продажах, то это очень удачный день, хоть вы и устанете, но зато и заработаете много, и много сделок заключите и так далее. Следующая карта для близнецов. У вас валет пиковый выпадает. Вы можете, кстати, почувствовать сегодня, что не хватает вам какого-то опыта. Может быть, в профессиональной деятельности, может быть, в отношении общения с другими людьми, да, вот что-то вы почувствуете, что в чем-то слабы, да, в чем-то не хватает опыта. И, возможно, появится желание, может быть, учиться, да, может быть, появится желание приобрести какой-то курс, может быть, да, вот для того, чтобы повысить свой уровень. А также, кстати, хорошее время для того, чтобы начинать изучать иностранный язык, особенно если это какое-то групповое обучение, да, это очень хорошо будет. А также сегодня может быть какое-то предложение о работе, о покупке, о сделке, знакомство с человеком важным, вот благодаря которому вы потом можете решить какие-то вопросы важные. И вообще сегодня совет человека может вас продвинуть в каком-то вопросе, может помочь решить вашу проблему какой-то человек. Так,
Что еще важно? Важно сегодня быть искренними. Нужно признаваться себе вот в том, что мы чего-то не знаем. Да? Вот если, допустим, есть такой факт, не стоит от этого отворачиваться, не стоит обманывать себя. Лучше всего вот взять и заполнить вот эту пустоту, которая есть. Это вот очень важно. А также, может быть, вам потребуется сегодня какая-то забота, помощь, может быть и финансовая, кстати, помощь потребуется. Не стесняйтесь спрашивать. У вас есть возможность, да, вам могут помочь. Раки, у вас валет трифовый выпадает, и здесь вам потребуется какой-то помощник, скорее всего, для того, чтобы успеть с какими-то делами. Вот здесь очень много хлопот, здесь очень много дел. Может быть, допустим, вам нужно куда-то поехать, и в то же время нужно на месте какую-то работу совершить. Да? Вот вы можете кого-то попросить вам помочь, а сами, допустим, поехать куда-то вот в нужное для вас место, какой-то вопрос решать. Также эта карта, когда мы можем как бы выходить за рамки приличий, выходить за рамки своих обязанностей, но можем нарушать закон, нарушать границы других людей. Или к нам, допустим, тоже такое отношение, как приходится, может быть, даже ставить кого-то на место. Также здесь ситуация может быть каких-то споров, конкуренции, может быть, если вот в отношениях, да, можно даже и поскандалить, вот именно в личных отношениях. Также карта может говорить о том, что сегодня хочется вот громко разговаривать, как-то проявлять себя не так, как привычно нам, да, не так, как люди к этому привыкли. Вот мы можем даже кого-то шокировать этим, вызывать какое-то недоумение. Вот если совет брать этой карты, то нужно сегодня немножко уменьшить громкость, да, и голоса, и чувств, и всего. Вот стараться какую-то золотую середину искать, либо перенаправлять энергию на что-то важное, на что-то полезное, конструктивное и так далее. Для спорта великолепный день, для прогулок, пробежек, может быть хорошо заниматься, допустим, на тренажерах, с какими-то тяжелыми предметами, спортом заниматься и так далее. Так. Очень хорошо сегодня продвигать что-то. Если вы занимаетесь продажами, то вам просто сегодня никто не может отказать. Настолько у вас вот мощный такой посыл, напор, да, вот все, что вы предлагаете, у вас сегодня покупают. А следующая карта для львов. У вас семерка пиковая выпадает, и какое-то вам сообщение приходит, бумага какая-то. Может быть, это... Так, мутно. А может быть, это диплом, да, может быть, паспорт кто-то получает. В общем, что-то связанное с бумагами, оформлением бумаг, доверенностями, дипломами, грамотами, да, или какие-то счета, допустим, приходят счета, которые мы оплачиваем, или мы забираем посылку на почте или еще в какой-то доставке. Очень много важного сегодня приходит через тексты, через звонки и через бумаги какие-то, да. Кстати, эта карта тоже очень часто бывает денег, да. Сегодня может быть у кого-то из львов зарплата, особенно если вам в конвертах выдают, да, то вот может быть таким образом вы получаете зарплату. Также может быть и на счет перечислена здесь оплата. Очень хороший день для того, чтобы делать какую-то работу над ошибками, исправлять то, что вот напортачили. Хорошее время для того, чтобы завершать какой-то проект, какую-то работу. Хорошо покупать технику, вот технику для связи. Следующая карта для Девы, десятка пиковая выпадает. У вас, уважаемые девы, какие-то большие перемены. К лучшему, конечно же. Перемены абсолютно касаются любых сфер жизни. Вот бывает так, что, допустим, меняется работа, и все меняется вокруг. Меняется коллектив, дорога с работы до дома, меняются привычки, режим дня и так далее. Вот что-то одно меняется, и за этим тянется все остальное. Вот у вас сегодня такой день может быть, уважаемые девы, когда вот все не так, как вы привыкли. Люди другие,
работа другая, все другое, абсолютно даже ваш образ жизни какой-то совсем другой. Кстати, может по этой карте быть и расставание, и отъезд каких-то близких людей. Это может быть поездка в другой город, в другую страну, может быть, кто-то отправляется. Это билеты на какую-то поездку, на самолет, на поезд и так далее. Может быть, кто-то покупает, а кто-то, может быть, уже сегодня прям едет. И также может быть какое-то предложение очень хорошее по работе, по новым заработкам, по перемене места жительства. Может быть встреча с новым человеком, который вот все меняет в вашей жизни, даже взгляд на себя меняет. Ну, в общем, здесь хорошее время для того, чтобы как-то узнать себя получше и выйти за рамки привычного. Это улучшение, это, знаете, такое ощущение, что вы как будто бы в новом качестве можете стать каким-то прям экспертом, да, мастером. Так, следующая карта для весов, восьмерка червовая выпадает у вас. И для вас, уважаемые весы, сегодня день, связанный с чувствами, да, то есть в основном беспокоит чувства, отношения, сердечные дела какие-то, романтика, да, близкий человек, любимый человек, детки, дом, семья. И вот как бы вы не были заняты работой, все равно мысли все время возвращаются к тех, кого вы любите, о ком заботитесь, какие-то каждодневные такие вопросы встают о еде, о одежде какой-то, да, какие-то важные такие каждодневные дела, может быть, забота о каком-то близком человеке, допустим, кто-то, допустим, плохо себя чувствует, да, или просто нужно в чем-то помочь. И вот у нас все мысли вот в эту сторону. Также карта может говорить о том, что вот если это не любовь и не чувство, то тогда у вас в деятельности сегодня будет какой-то подъем. Прям вы с желанием все делаете, с таким каким-то внутренним подъемом. Вам нравится заниматься тем, что вы делаете. Очень хорошая возможность сегодня для предсказаний будущего. Если вот вам это необходимо, то просто замечательный день. Вот ответите на все свои вопросы. Может быть, сон приснится, все вам подскажет, расскажет. Хорошее время для того, чтобы слушать свою интуицию. И еще эту карту хорошо реализовывать в творчестве, да, что-то сделать своими руками, написать стихи, что-то нарисовать, любой предмет создать как-то творчески, даже приготовить еду как-то творчески, украсить, да, или еще что-то такое добавить особенное. Вот очень важно, вы будете себя от этого хорошо чувствовать. И сегодня важен вопрос репутации, да, поэтому может быть, знаете, такое настроение с кем-то поссориться, выяснить отношения, сорваться на ком-то. Вот помните, что вы можете себе навредить своей репутации этим. Также по этой карте очень часто открываются какие-то сложные вопросы. Вот то, что мы не знали, да, мы вдруг узнаем. Какие-то тайны могут открываться нам сегодня. Шестерка пиковая для скорпионов. У вас, уважаемые скорпионы, день, связанный с общением с какими-то незнакомыми вам людьми. Это может быть оформление каких-то бумаг, решение каких-то юридических вопросов, может быть, с законом какие-то вопросы у вас будут, оформление бумаг, получение дотаций каких-то вот от государства, да, вот что-то такое. Может быть, вы обращаетесь в суд, может быть, идете в налоговую. В общем, любые какие-то такие важные государственные и местного значения, может быть, учреждения посещаете. Также эта карта очень часто относится и к военным, да, может быть, допустим, для какой-нибудь девушки, скорпиона, встреча, знакомство с парнем военным, да, и с которым потом могут быть отношения серьезные. Также эта карта амбиций, да, мы можем сегодня поставить перед собой какую-то большую важную цель и вот достичь ее. Или просто у нас будет такая решимость, уверенность в себе, что вот люди будут вокруг чувствовать это, да, идти нам навстречу. Также хорошее время для того, чтобы
понять, кто нам друг, кто враг, да. Скорее всего, будут ситуации, когда вот люди окружающие будут вам показывать свое истинное лицо, и нужно будет от кого-то, возможно, отказаться или кого-то отдалить от себя, может быть, даже как-то наказать кого-то придется, да, вот, ну, там уже способы сами будете выбирать. Следующая карта для стрельцов, дама пиковая. У вас, уважаемые стрельцы, очень хороший день. Какое-то ваше желание исполнится, сердечное, да, то, что вы очень сильно хотели. Может касаться чувств, отношений, может касаться работы, денег, все что угодно. Также сегодня день связан с комфортом. Может быть, кто-то из стрельцов будет отдыхать сегодня, да, или любым делом заниматься, которое поднимает настроение. Это карта выздоровления, это карта получения подарков, это карта, знаете, когда у нас внутри вот просто все поет, да. И также мы можем встречать сегодня людей, которые нас радуют, которые будут нас там хвалить, делать нам подарки, восхищаться нами и так далее. Кстати, если у вас какая-то сложная ситуация, вот обращайтесь к людям, вам обязательно помогут. И вообще этот день, когда вот заканчивается какой-то тяжелый период, черная полоса, да, вот все начинает выправляться, начинает вести, особенно вот в финансовом, материальном плане. Следующая карта для козерогов. У вас очень важный день для того, чтобы решать вопросы с семьей, с близкими, с любимыми людьми. Может быть, решать вопросы какие-то сердечные, договариваться с партнером, мириться. Для кого-то это праздник семейный, какое-то торжество. Для кого-то это вечеринка для друзей. Может быть, вечером будете посещать какое-то мероприятие очень приятное. Также эта карта помощи, да, может быть, кто-то будет совершенно незнакомым людям помогать, может быть, это просто какая-то щедрость душевная, да, вот мы с вниманием слушаем другого человека, мы можем поддержать, в общем, что-то такое, тоже такая тема может быть. И, конечно, здесь ситуация, когда мы можем проявлять какую-то щедрость по отношению к своим близким людям, да, покупать что-то, подарки дарить, может быть, нужно будет перечислить какую-то сумму денег, потому что она необходима будет, да. В общем, все, что касается любви, романов, отношений, да, знакомств. Кстати, новое знакомство может быть у козерогов сегодня. Просто вот великолепный день для того, чтобы встретить своего человека. Следующая карта для водолеев, шестерка бубновая. У вас, уважаемые водолеи, сегодня какие-то новые возможности будут. И еще по этой карте очень часто заканчивается какая-то трудная ситуация. Причем она заканчивается как бы сама собой, как будто бы без вашего участия, и в этом могут вам помогать другие люди, или просто обстоятельства складываются. А также по шестерке бубновой приходят выигрыши, деньги, приходят заказы, если они вам нужны, продажи очень хорошие идут по этой карте. Вы можете решать юридические вопросы. Здесь может быть выигрыш в суде, здесь может быть какая-то поездка запланированная совершается, или приобретаете, допустим, курс на обучение по какой-то выгодной цене. В общем, какие-то такие очень приятные бонусы, может быть, даже какая-то халява, да, вам приходит, и у вас такое ощущение, что это просто так незаслуженно, на самом деле вы это заслужили раньше. Следующая карта для рыб. У вас, уважаемые рыбы, туз бубновый. И у вас сегодня действительно счастливый день. Это день ваш, когда вас все замечают. Вы действительно сегодня как бы центр, вы человек дня. И все, что бы вы ни захотели, сегодня исполняется. Вообще у вас на душе может быть очень такое приятное праздничное настроение. А может быть, действительно у кого-то из рыб будет праздник. Может быть, личный какой-то праздник. Да? Подарки по этой карте приходят. Большие суммы денег, сделки совершаются, покупки даже крупные, может быть, недвижимость или выплата долгов. Вот денежная тема тоже очень хорошо покрывается здесь. Также начало какого-то нового предприятия, назначение в должность.
Что еще может быть? Брак, даже рождение ребенка, да, то есть, ну, какие-то очень-очень важные события. Бывает, что они и не такие важные, чтобы меняли жизнь, но нас очень сильно радуют, да, вот такой праздник внутри, в душе создают. Давайте посмотрим результат этого дня. Результат. Семерка червовая выпадает. Это карта семейная, когда мы все рядом, когда мы обсуждаем какие-то важные вопросы, друг другу помогаем. Это, если это не касается семьи, то это карта улучшения состояния здоровья, это улучшение материальное, это решение какого-то важного вопроса с помощью других людей. Что еще тут важно? Знаете, здесь много сил, много здоровья, вот много энергии, несмотря на то, что это окончание дня, вот просто переполняет здесь нас всех энергия. Друзья, всем желаю замечательного дня, пусть все самое лучшее сбывается. Пишите свои комментарии, как у вас день проигрывается. И всего вам доброго, до новых встреч.